Ну що, друзі, приступимо до обзору іностранних монет. Які попадалися на копі. Перш ніж приступити до обзору, самої лучшеї тут находки немає. Вона попалася моєму другу. Ну, вона є у відео на моєму каналі. Це 10 пенго, там велика серебряна шайба. Хто хоче, названня відео я скину в описанні під цим відео. Подивіться, яка там монетка. Ну що, приступимо. Такую вот монетку выдала румынскую. 10 бани. Все, 10 еле выдано. И бани. 1867 год. Такая вот монетка. Румуния. Такие вот монетосик выдала. Так. Такую вот монетку. Вильгельма Третьего. Такая вот монетка. Тут львы. Колесница. А тут Вильгельм Третий портрет. Вильгельма Третьего. Так. Такая вот монетка. Вильгельма III. Там 1925 год был. А тут 1921 год. Такая вот монетка тоже выдала. Так вот. Египетскую походу монетку или тех стран монетку интересно. Клеопатра на ней нарисована. Чека-то царица египетская. А тут такие вот. 50 пиастерс. Такая вот, друзья, монетка. Тоже попалась мне на коп. Так. Поехали далее. 25 Походу копеек. Такая монетка тоже выпала мне. Ну а тут такие. Чехословенська. Социалистическая республика. 1962 год. Такая вот монетка. Так поехали дальше. Один КС. Такая вот монетка тоже попалась на копе. Словенская республика. 1941 год. Такая вот находочка тоже встречалась, друзья мои. Так. такая вот, друзья, монеточка. Тут чуть подзачевана, но ну, год 1923. Так. Такая вот монеточка, 50 грошей. Такая вот монеточка встречалась. 1995 год. А вот монетка тоже друзья встречала такая вот друзья монетка 20 форинтов бр тоже мне попалась она копе такая вот друзья монетка 2006 год. Так. 20 пенс 1999 год. 20 пенсов. Такая, вот, друзья, замечательная монетка. Тоже проскочила мне на копе Английская монеточка. Ну що, друзья, подписывайтесь на канал, нажимайте на колокольчик, чтобы не пропустить следующего видео. А следующий обзор будет обзор немецких, угорских и австро-угорских монет. Чи австрийских и австро-угорских монет. Там тоже есть серебряная шайба и багато интересных монет. Ну що, всем спасибо за внимание и пока. Так, друзі, до огляду монет додам ще дві монетки, які я не так давно знайшов, що цікаво, ніколи таких монеток не знаходив. А буквально за два дня дві монетки знайшов. Недалечко друг від друга. Це 20 грошей, цинкова монетка і одна інша. Чого і так погано збереглося, бо з цинку монетка зроблена. 1923 рік. А чи. Чим ця монета, чого в це время з цинку монети випускалися? Ну це, друзі, коли Німеччина владу в Польщі захопила в 40-х роках, почала такі от монети чекани цинкові. Так що це німецько-польська монетка. Ну, точніше, німецька, але випускалась в Польщі. Така от монетка 20 грошей. Із датою 1923 рік. Так что, друзья, такие вообще две монетки.